Что ты хотел сказать? А что, правда новые динамики появились у Альфа? Да, вот Сильвестр, вот Арнольд. Ты это шутку, да, такую хочешь сказать? Ну, по-моему, да. Всем привет! Сегодня мы хотим показать наши новые среднечастотные динамики, и мы решили им дать свои собственные имена. Это Сильвестр и Арнольд. И действительно необычно и прикольно звучит. Короче, я буду капитан очевидность. Если вам будет что-то казаться нелогичным, забейте хуй, просто вставки из видео будут делать язык. Мне попали в руки очень интересные динамики, и редкие, и единственные пока в своем роде. У нас будет не обзор динамиков, у нас будет обзор обзора динамиков, и мы сегодня потроллим Витю с Тёмой. Мне очень понравился их обзор, он очень забавный, причем они сами пока не знают насколько. Мы сегодня постараемся разобрать, что же в этом обзоре было такого смешного, что можно затроллить. А динамики обязательно послушаем, но пока никаких оценок давать я не буду. Во-первых, потому что их нет еще в продаже, а во-вторых, потому что скоро на рынок попадут еще более громкие динамики, чем вообще все. Пока мы ждем основную партию, уже готовую к продаже, у нас есть тестовые образцы динамиков с очень странными названиями: Сильвестр и Арнольд. Страннее названия я не мог придумать. И мы их отслушаем. Заявлены они как самые громкие среднечастотники. Так видео называется на канале Альфард Групп. Про какие именно идет речь, непонятно. Но одни из них громче других. То есть какие-то из них уже априори не самые громкие. Знаешь, что мы сегодня будем? Кого мы будем троллить? Меня? Ну, вначале тебя, да, вот за это. Все, я уволен. В смысле уволен? Ты не работаешь пока тут. Это новое ателье Loud Sound. Это Леха. Жопой его делает уже машину. Короче, это армянский подход, чисто, вот чисто, да, Тигран? Это в крови, это не пропьешь. Он по-армянски ничего не понимает. Но он уже сюда заехал, ремонт не сделал. Дима, когда вы сделаете этот ремонт? Тигран что делает правильно? Облагораживает ателье, да, заботится об имидже Loud Sound. Хуй, он что делает? Он поставил яхту сюда. Да, у нас первый такой проект, да? Что было уже? Квадроцикл, гидроцикл, мотоцикл? У меня была такая штука, только побольше. В смысле, у тебя в проект такой был? Дома, да, делал. Ага. Короче, сделал бы ремонт еще для начала. Это у нас новое ателье, что-то типа Loud Sound Express, но оно просто по сути расширенное. Основная концепция такая, что поставить сюда машину можно сразу, купив в магазине какую-нибудь железку, и быстренько ее поставить. Магнитофон, шестнари там, да. Ну, по сути, заезжают вот серьезные проекты. Таха только уехал, обзор мы не сняли. Нива уедет, обзор мы не снимем, да, наверное? Там нечего снимать. Ну, короче, вот в стиле Тиграна, провода, усилки. И вот яхта, там Марин серии, будут Рокфорды, Мокфорды, да? Все будет. Двадцатки. А ну покажи. А ты знаешь, что все говорят в априори, а еще есть люди, которые пишут вкратце и... Это вообще для меня загадка. Арнольд и Сильвестр на чистом русском, измененном в каком-то очень продвинутом видео или аудио, даже редакторе, обсуждают, кто из них громче. Эти сумасшедшие русские совсем долбанулись. Они выпустили новые динамики. Радует одно: я буду громче. Уверен? Начинается ролик очень феерично, с грубого нарушения авторских прав. Спишет кусок из фильма. Ты не помнишь, как этот фильм про тюрьму назывался? План побега. Точно. Это полный пиздец. Я вот большего бреда в плане недостоверности информации, да, и нереальности я не видел. Мне фильм интересный, остросюжетный, все. Но когда я понял, что люди в тюрьме, блядь, годами сидят, а он поднимается наверх, и оказывается, что это тюрьма, это корабль, блядь. Ну, то есть ты несколько лет сидишь в корабле, ты же один хрен поймешь, что это корабль, да? У тебя, они там типа потом выкрутились, говорят, на каких-то вон стабилизаторах. Ну, и в тихих водах. Но это же, блядь, корабль. Очень веселым кому-то из компании Альфард показалось провести параллель между количеством мускул и громкостью. Вот, допустим, Тёма, а что у тебя стоит? У меня Сильвестр, а у меня Арнольд. И глядя на них, я думаю, вы прекрасно понимаете, кто здесь Сильвестр, кто здесь Арнольд. И таким образом динамики были названы, который поменьше в честь Сильвестра, который поменьше вроде бы как Арнольда, другой Арнольд, который побольше.
Слово «больше», «шире» и другие слова, обозначающие превосходство, появляются в этом обзоре с пугающей частотой. Побольше и более. Больше, больших. Больше. Еще более необычно звучало бы Альфред. Вот Альфред было бы вот самое крутое название. Еще также готов предложить Сигизмунд, Франческо и очень много других имен. Если еще нужно будет придумать название для каких-нибудь динамиков, ребята, обращайтесь. Эти две модели динамиков выпускаются в стандартном типоразмере 16,5 см, а это значит, что вы можете установить их в штатные места в вашем автомобиле, либо проапгрейдить существующий фронт. Типоразмер 16,5 сантиметров показался ребятам очень большим преимуществом, потому что за него они сказали целых 2 раза за весь обзор. И сейчас настал именно тот момент, когда я должен вкрутить их в стенд и сравнить, сами знаете, с какими динамиками. Однако делать мы этого сегодня не будем, во-первых, потому что верю я Тёме на слово. Если Тёма сказал, что это самый громкий динамик в мире, значит, скорее всего, так оно и есть. Я шучу, этого мы делать пока сегодня не будем, мы дождемся, когда они поступят в продажу, пока это у нас не тестовые образцы, это именно серийные образцы, однако в продаже еще этих динамиков нет, мы подождем, пока они появятся у нас в магазине, послушаем их и дадим какое-то заключение. То есть этот динамик не собран отдельно как тестовый, это именно взятый из той же самой партии, которая придет. А во-вторых, есть немножечко для меня такой скользкий момент, который в скором времени, скорее всего, наступит. Это выпуск динамиков под собственным брендом Loud Sound. И, к сожалению, в этом сегменте независимость я, скорее всего, потеряю. То есть у меня будет интерес говорить предвзято. Поэтому динамики я сравнивать не буду, какой из них громче, какой тише. Я буду говорить свое мнение людям, которые обращаются к нам за консультацией. Однако вот канал Loud Sound сейчас сформировался как какая-то такая уже финальная инстанция, где как скажут, так в принципе оно и есть. Это большая ответственность на самом деле, и вот здесь я не хочу там делать никаких объявлений. Сейчас ждут, что я скажу по поводу громкости относительно там других конкурентов в этом сегменте. Это скажут другие блогеры. Я же могу сказать, что это действительно очень и очень качественные динамики, они действительно очень громкие и очень интересная цена. Из минусов я бы, наверное, обозначил вес, меньшую, чем у некоторых конкурентов, катушку, то есть, скорее всего, перегрев будет наступать немного раньше, однако вместе с тем у нас здесь улучшенная чувствительность, облегченная конструкция из этого получается. Звучат динамики действительно просто шикарно, при этом довольно низкая посадочная глубина. Про то, что он очень большой, я вообще молчу. Стоить динамики будут 4690 и 6990. Хочется сказать огромное спасибо компании Альфард за то, что они делают такие информативные обзоры, из которых я могу половину взять в свой обзор, а половину затроллить. Получается и информативно, и весело. Тёме, Свете пожелаем дальнейших успехов, развития и настроить получше чуть-чуть микрофон. А также добавьте немножко фоновой музыки, потому что скукотища. Ты слышал их обзоры когда-нибудь? Они просто вот так говорят под музыку. Если я уберу фоновую музыку, это получается довольно скучно и уныло. Хотя многие люди, которые страдают нормализацией на звуковых картах своих Windows, да, там ставят нормализацию. И им умный софт пытается поднять фоновую музыку. Они мне пишут в комментариях: Саша, мы не слышим, что ты говоришь. Поверьте мне, я отслушиваю на разных источниках. То, что я говорю относительно музыки, слышно идеально. По поводу семерки, она на данный момент находится в Москве, в ателье ProService, хотя в этом уже не уверен. Я ее сегодня уже видел и у Медведей, и у кого, и только мы не видели. Она находится у Димы, он ее будет дорабатывать. Пока все, на что хватило ателье ProService, это на то, чтобы поставить диски, на которых эта машина не смогла поехать. На днях запишу реакцию на их вот этот обзор. Первый, как семерка к ним приехала, как они затроллили нас, что мы... Ты понял, им брезент надо было. Им надо было машину в брезенте продать. Вам чехол не нужен для машины, ребята? Музыку, говорят, без музыки продали. Вы ее где купили? Вы ее в Loud Sound купили. Откуда там хуй музыка? Это будет в ближайшем обзоре. Также не пропустите сборку моего очень крутого ПК от HyperPC. Очень меня удивили ребята. Подписывайтесь, ставьте лайки. Вы сами знаете, что вам делать. Всем пока, живите громко. Троллинг будет. Они за обзор сказали слово большой раз 500. Я нарежу так. Большой. Размер в 16,5 сантиметров показался ребятам очень большим преимуществом, потому что про него они сказали целых 2 раза за весь обзор. Да ебаный же провод. Но ржака, пи***ц, прикинь, Сильвестр. Сильвестр разговаривает с Арнольдом. Подожди, а про имена я не потроллил, да?